увлечение мое странное и простое, как лед не тающий, и любимое, и желанное, непонятное окружающим. Ну а мне ничего нет радостней, как пройтись по туману снежному, мотыля нацепить и молча ждать, и смотреть на кивок с надеждою. Ах, рыбалка, ты моя зимняя, километры снега и метры льда, моя трудная и красивая, заболел тобою я навсегда. Ты радость моя и бедствие, отдых мой, что активнее некуда. Ты причина моя и следствие, и услада ты, и моя беда. Эх, да это же наслаждение, наловить со льда вертких окуней и наслушаться снегопения, наглядеться вдаль, что небес белей, оторваться и обкуражиться, и устать, чтоб болели плечи, и петь песенку, что привяжется, и домой возвратиться к вечеру.